Случай на кладбище. Хочу рассказать вам один случай, который произошел со мной не так давно. За нашей деревушкой, недалеко от Березовой рощи, находится кладбище. Поэтому после того, как передвинули автобусную остановку, люди заволновались. Идти с нее приходилось сквозь ту самую рощу, аккурат по краю кладбища. Старухи моментально принялись катать заявления во все инстанции. Только руководству наплевать на них на всех. Ответила, что если что-то не устраивает, вообще автобус уберут. А без него нам никак. Немало деревенских в городе работают. Транспорт необходим как воздух. Вот и повозмущались, а не получив никакого результата, махнули рукой. Выше присказка была. Самое интересное впереди. Случай этот произошел морозной зимой. Организацию, где я трудился, закрыли. То ли чиновники, то ли жулики. Хотя разница между ними невелика. Правда, все же сунули нам выходное пособие, заявляя, что мы им теперь не нужны. Средств мы получили достаточно, но всю жизнь на них не проживешь. За жилье заплатил, туда-сюда, и уже сидишь без гроша в кармане. Что остается? Вновь пошел на биржу. Каждую неделю туда ходил. В очередной раз на заре я возле кладбища прошел, родных покойных вспомнил, которые там лежат. Когда возвращался, уже солнце село, темно. Я был не один, с нашей депутаткой деревенской. Но она и сказала: «Ты, Николаевич, сильно не мчись, а то возле могилок в темноте тащиться страшновато». Уж очень желал я тогда напомнить, что именно она билась за перемещение остановки. Однако решил повести себя как джентльмен и смолчал. Сошли мы, значит, с автобуса, лесок минули, добрались до небольшого мостика, что через речушку перекинулся. И вот, не даст Бог соврать, чувствуем, как слабенький голосок с могил: «На помощь! Кто-нибудь!» Тут сами собой стали подниматься волосы дыбом. Дурные мысли в голову пробрались. А не видно ни черта, хоть глаз выколи. Стоим как вкопанные и рассуждаем, что делать дальше. А с кладбища снова: «Спасите, тут холодно». Уже вижу, как у Марии Игоревны шапка на голове приподнимается, и она мне шепотом волной лепечет: «Это Татьянки Заворотной дочка, наверное. Несколько дней назад ее хоронили. В больнице от коклюша сгорела. Татьянка, алкоголичка проклятая, ее в одеяле похоронила. Как же имя-то у нее? Вспомнила, Саша. Да, точно, Саша. Ее голос там раздается. И что мы предпримем? Давай уйдем отсюда подальше. А вдруг туда на кладбище затащил какой-то изверг настоящего ребенка и оставил замерзать? Холод-то какой, ты посмотри». «Даже не думай, я не пойду туда, не уговаривай», — сказала Мария Игоревна, крепко схватив мою руку. Признаться, отвага меня не переполняла в тот момент. Но стоило мне представить, что маленький беззащитный ребенок по непонятным причинам оказался один-одинешенек зимней ночью посреди кучи могил, беспомощно зовя на помощь. А я, взрослый мужик, на месте стою, окоченев от страха. В общем, направился я к кладбищу. Мария тянет изо всех сил назад и ворчит: «Ну какой черт тебя туда потащил?» «Спасите, спасите, я сильно замерзла, я напугана», — кричит голосок. «Эгегей!» — гаркнул я, придавая самому себе побольше твердости. «Дяденька, спаси меня, пожалуйста, отсюда!» — запричитали в ответ. Двинулись мы с Марией живее, пробрались сквозь заборчик и вперед. Я, между тем, на всякий случай прокрутил в уме все молитвы, какие знал, да перековеркал их, с одной кусок, с другой обрывок. Ну, продемонстрировал, что и мы кое-что можем. Женщина, не отпуская меня, лишь подвывала. Когда я посмотрел на нее, тот испуга чуть не обделался. Шапка с головы соскочила, а волосы, между прочим, достаточно длинные, дыбом торчали. Метлой. Как я ее увидел, аж притормозил малость. А она в ответ на это еще и вопить давай. Не дай бог кому-то что-то подобное испытать. «Какого ты лешего ночью среди покойников глотку дерешь?» – спрашиваю ее. «А зачем вы меня запугиваете? Ты бы в зеркало взглянула. Ежели тебя человек сейчас увидит, в обморок тотчас грохнется». «А чего не так?»
Рукой провела по голове, снова давая орать. Утихомирил я ее и говорю: «Хватит уже вопить на всю округу. Тут покойники лежат и тихо лежат, а ты их этими нечеловеческими звуками перебудешь. Вылезут из могил, глянут, кто нарушает их сон. Тогда нам точно не поздоровится». Кое-как угомонил, а сам спросил погромче: «Где ты, девочка? Откликнись! В какой стороне искать тебя?» «Я не знаю, дяденька. Здесь ничего не видно и так страшно», – донеслось с правой стороны. Бросился я на звук. Мария всхлипывает тихонько. Прошагали всю аллею. Никого. Снова крикнул. На ответ отправился. Добрались до свежих могил, которые на новом отгороженном кладбище. Решили раскопать их сразу штук 15. Затем, чтобы постоянно экскаватор не вызывать. Отсюда голос и доносился. Мария пришла в себя, так как маленькую Александру в другой части кладбища закопали. «Где ты, девочка?» «Тут», – отвечает. «Мы играли тут, пока я куда-то не свалилась. У меня не получается вылезти отсюда». Стало ясно, что ребенок находится в одной из свежевыкопанных ям. Начали проверять их по очереди. Все пустые, а проверяли мы так. Подходили, я при помощи спички освещал могилу, потом переходили к другой. Луна, как я предполагал, в ту ночь была полной, вот только тучи ее скрывали, оттого и не видно было низги. И вот подошли мы к самой последней выкопанной яме, снегом засыпало края. Я с Марией Игоревной сам еле-еле удержался, чтобы не полететь в нее кувырком. А из глубины слабенький голосок доносится. Легли на землю, коробок спичек кончился к тому времени, так что подсветить было нечем. «Держись за руку», – сказал я в темноту. Протянули руки с Марией Игоревной в могилу и начали вытягивать что-то шерстяное и очень тяжелое. В этот момент луна наконец осветила землю. Мы от неожиданности чуть в яму не улетели. В свете луны увидели мы, что тащим из могилы козу, старую и до ужаса безобразную. Глаза ее в лунном свете алым так и горели. Перепугавшись, рванули мы ее с такой силой, что вмиг из ямы вытащили. Мария Игоревна снова как закричит, а потом побежали мы. Пожалуй, быстро так в жизни не бегали. И кричали во все горло уже на пару, пока не добрались до родной деревни. Рядом с небольшим киоском остановились. Мария литр водки купила. Мы ее тут же из горла и выпили. Дома жене поведал об этом страшном случае на чертовом кладбище. «Ох, глупый, неужели ты даже не заподозрил ничего в том, что маленькая девочка играла на кладбище?» – посмеялась надо мной супруга. «Кто знает, может быть, и заподозрил тогда неладное. Вот только сердце мягкое, льет слезы дитя. Как его можно бросить одного? Есть люди добрые, которые всегда придут на выручку, и не могут они иначе, совсем не могут». Стук в углу. Был у нас когда-то домик в украинском селе Винницкой области, купленный еще во времена СССР, когда страна была одна, а передвигаться было проще. Типичная украинская мазанка из глины и конского навоза, разве что соломенную крышу бабушка с дедушкой поменяли на шиферную. Мы с бабушкой обычно жили там все лето, а дедушка, папа и мама приезжали лишь на недельку-две в отпуск. И вот в конце июня 1996 года, в последнее мое лето перед школой, когда мы с бабушкой жили там одни, по ночам из угла комнаты начал раздаваться стук. Такой ритмичный глухой стук, как костяшкой пальцев по крепкой дубовой мебели. 3 таких негромких удара за 1,5–2 секунды прозвучит, и тишина секунд 10, почти всю ночь. Я не скажу, что мне тогда было страшно. Мне скорее было просто любопытно, что это может так стучать, потому что стучать там было просто нечему. Звук раздавался из угла, в котором кроме холодильника ничего не было. Обе стены на улицу не выходили, так что вариант с какими-нибудь ветками тоже отпадал. Бабушка мне постоянно говорила, что это птицы по крыше стучат, и я на этом успокаивался. Хотя сомнения все равно были,
потому что звук исходил не сверху, а именно из угла. Но, повторюсь, страха не испытывал, и бабушкиного объяснения мне было полностью достаточно. Где-то через неделю стук прекратился. Ну, прекратился и прекратился, и хрен бы с ним. Только потом, через несколько лет, когда я немного подрос, бабушка мне рассказывала, что в то время места себе не находила. Страшно было до одури. Она тот угол исследовала вдоль и поперек. Стучать там не могло ровным счетом ничего, тем более так неестественно ритмично. Дошло до того, что она, махровый матерый материалист советской закалки, попросила помощи у местных бабок. Угол окропили святой водой, чуть ли не ксенза вызывали. Село было католическое. Как это прошло мимо моих глаз, ума не приложу. А теперь самая мякотка. Почему это вызвало у бабушки такую нездоровую реакцию? Стук начался ровно в ту ночь, когда в Москве умерла моя мама. Бабушке сообщили сразу по мере возможности. Мобильников тогда не было, а стационарный телефон был один на все село, у фельдшера. Мне пока ничего не говорили. Отец хотел сделать это лично, потому я и был счастлив в неведении. Вот местные бабки как раз и сказали, что это мама попрощаться приходила, а комнатку надо осветить. Что еще интересно, мама приезжала к нам буквально за пару недель до этого. Ее поездка была запланирована на август, но в начале июня она ни с того ни с сего взяла отпуск за свой счет и сорвалась к нам. Мертвые среди нас. Эту историю мне рассказала одна моя знакомая. Она в деревне живет постоянно. Там же на местном кладбище у нее захоронены отец и муж, и еще много родни. А этой весной она решила табличку поменять на могиле у отца. Старая совсем в негодность пришла. Одна-то на кладбище она пойти не рискнула. Мало ли кого там можно встретить. Решила взять с собой свою престарелую маму. Той уже больше 90 лет, и она еле ходит. Но кладбище недалеко совсем, и они решили прогуляться потихоньку. Приковыляли на место. Народу никого. Хоть и весна, а видно, все местные в огородах копошатся. И если и придут, то только на Троицу. Стали табличку прибивать. Мучились и так, а не получается. Что поделать? Ну никак двум теткам не справиться с этой задачей. И вот тут-то мама моей знакомой и выдала: «Катя, мы ничего не сделаем так. Попроси мужика вон того, пусть нам поможет». Моя знакомая спрашивает: «Какого мужика, мам? Где ты видишь-то его?» Катя посмотрела по сторонам. Вокруг никого, ни одной живой души. «Ну как какого, доча? Вон того, через могилу на лавке сидит и на нас смотрит. Эй, мужчина, помогите, пожалуйста, моей дочке таблицу приладить, никак ей что-то». Моя знакомая малость оторопела. Осмотрела все могилы в округе очень внимательно, но никаких мужиков она не обнаружила. «Мама, тут нет никого, я не вижу. У кого ты спрашиваешь-то?» «Да вон у этого!» И показывает рукой на скамейку, что через могилу. Хоть бы ответил, хам какой. Сидит, руки на коленки склал и не отвечает. «Вон, смотрите, встал, пошел, хоть бы поздоровался». Какая молодежь нынче пошла, совсем старость не уважают. Моя знакомая была в ужасе. Спорить с мамой было бесполезно. Вероятно, она и правда видела кого-то. Катя бросила табличку прямо тут на могиле, схватила мать под руку и бежать оттуда. Кое-как добрались до дороги, где машины ездят, и поймали машину, чтобы до дома быстрее попасть. А табличку эту присобачить она потом соседа наняла за бутылку. Он сходил и приладил. Больше одна на кладбище она не ходит, только в сопровождении большой компании. Если даже мы никого не видим рядом с собой, то это не значит, что там никого нет. Или у бабули были глюки, кто знает.